Хонда Цивик 8-го поколения. У меня вот есть два вентилятора. Таким вот образом они стояли на радиаторе. Сейчас я хочу показать вот этот вот вентилятор. Давайте вот этот вентилятор покажу. Вот здесь двухконтактный, двухпиновый вентилятор штекер, в общем. Здесь написано Toyota, Japan. Но они у меня стояли на Хонда Цивик 8-го поколения. Не знаю, каким образом. Походу, они меняли моторчик вот здесь. Потому что здесь Toyota написано. Вращение показывает. А здесь вот на диффузоре Honda написано. Вот такие вот дела. Такой вот вентилятор охлаждения вместе с диффузором у меня есть наличие на Honda Цивик 8-го поколения.